Хорошо? Да. И вступление красивое. Каждый раз по-разному играешь. Почему? Нет, сейчас вот я... Да. Не-не-не. Сейчас я просто... Конечно, я туда... Я второй раз там где-то за месяц или за три недели. Это. Ну, я же там... Две минуты еще и беги, понимаешь? Нет, все равно первый раз красивее стало. Плавнее там. Это. Ну, я говорю, мне нравится, понимаешь? Что это, я очень... Ну, требовательно относился к нему. Я говорю, он у меня записан. Ну, а никто, никому не показывал? То есть это... Да и он записал, еще надо его переписывать, понимаешь? Потому что я там, ну, не половину, а треть заменил, понимаешь? Вот такие вот дела. Будешь звонить Будникову, скажи, был у Лёши. Каждый день звонит? Да. Каждый день созвонит. И скажи, что играл вальс, скажи это... Вальс импровизации. Достоин, да. Да не только и вальс, все. Да. Я сейчас будоражу, все, выходные, красота такая, вечер такой. Вечер музыки считали. Молодец. Попрошу тебя, русская тройка,
меня в прошлую даль не спи. Кони, кони, не мчите наметом, колокольчик потише звени. Знаю там, даю слышу, за тем поворотом будет юность стучаться в груди. Даю слышу, за тем поворотом будет юность стучаться в груди. Поклонюсь безмятежному миру, не устану тобой дорожить. Буду в детство, где тонким пунктиром прерывалась память и нить. Буду в детство, где тонким пунктиром прерывалась память и нить. Хорошо бы начать все сначала, но нельзя, и так будет всегда. Жизнь подхватит, как конь одичалый, понесет неизвестно куда. Жизнь подхватит, как конь одичалый, понесет неизвестно куда. И последнее. А за то, что случится в дороге, по счетам все оплатим сполна. Глядь, уж осень стоит на пороге, только пусть не воротит зима. Стоит на пороге, только пусть не воротит зима. И стихи тоже? Это мои, да. Молодец. Надо же. Так. Я ж так долго собирался их.